Но Кинолайф в какой-то степени сейчас делает революцию в сфере кино. Это онлайн-платформа, которая позволяет найти практически полностью все для создания фильма, телепрограммы и других визуальных, скажем так, проявлений, продуктов. Можно найти команду, транспорт, аппаратуру, локации. Можно найти авторские сценарии, музыку и также можно найти... Достаточно много людей, у которых есть определенные возможности свои и связи. Вот. Запустились мы 15 э, ноября. Ой, октября, октября, простите. Вот. И уже э, аудитория без какой-то определенной рекламы, э, аудитория 2000 человек. Это наши друзья, людям, которым интересно. Уже э, несколько проектов, кинопроектов, фильмов благодаря кинолайфу было сделано. Один из них значит, был представлен на молодости Shooting Play конкурсе, вот и сейчас как бы все больше аудитории подтягивается, вот. Хотел бы добавить, что такой проект ну, появился впервые. Есть проекты, которые позволяют, ну, например, посмотреть фильм, либо там не знаю, социальные сети какие-то, но этот проект он направлен на то, чтобы Любой киношник, даже не разбирающийся в терминах, мог понять, разобраться и снимать. Плюс заточен полностью на кино и тв. То есть я могу найти, например, в себе в фильм, найти оператора, с определенным видом аппаратуры или актера, например, могу найти, или актрису, определенного цвета глаз, роста, цвета волос. То есть уникальные возможности по, по параметрам искать. Вот. Что еще интересного по проекту? У нас сейчас 12, представители в 12 странах, включая Россия, ну, СНГ, Россия, Белоруссия, Молдова, это Армения, это Литва, Латвия, прошу прощения, это Португалия, Великобритания, Франция, это Пакистан. Вот. Что было интересно, оказывается, в Пакистане есть тоже Лоливуд, не, не Голливуд, а Лолливуд, вот. Лахоре. Вот. И сейчас вот нам присоединяются, об этом скажет больше Борис Пробко, какие страны у нас есть и кто нас присоединяется. И вообще хотел бы сейчас передать слово Борису Пробко, который расскажет немножко больше о наших международных возможностях и планах. Спасибо. Добрый вечер. Но сложилась интересная ситуация, многие люди, как, вот, как и в жизни, хотят найти друг друга, и не всегда им это удается. Вот в данной ситуации многим повезло, они найдут друг друга именно в проекте Кинолайв. И мы, вот щупая, продвигая свой проект, свой продукт, какие-то уже увидели закономерности, а в частности и по ним уже выстраиваем свою стратегию выхода на рынки этих стран. Ну, начнем с того, что наша организация уже является партнером 15 кинофестивалей, ну во многих странах, нету смысла перечислять, является партнером Европейской киноассоциации Ниси Маса, международной организации Синема Холл и так далее. Но в первую очередь мы видим перспективу в продвижении на рынках странах СНГ, Африки, Азии. Вот этим мы занимаемся уже сегодня и сейчас, потому что там ну, больше выход, больше интереса, больше выход эмоций, больше желания работать в этом проекте. Люди более как-то естественные, не такие избалованные кинопродуктом и так далее. Но это не исключает нашего продвижения в Европу, Америку. С середины 2013 года мы начинаем активное продвижение, активный выход на Европу и Америку. Вот это вкратце наши планы. Я надеюсь, что мы через какое-то время сможем перед вами доложить, отчитаться о их выполнении и о дальнейшем нашем движении.